Український завод гіпсових плит, дивіться. Це УССР. Це при Сталіні, при Сталіні строїли. Двойна перегородка, там сусіди, тут ми, між ними сантиметрів 15, пустоти. Пустоти взагалі. Воздушна подушка, то є все по технології. Коротше, ну прикинь, ну дивись, скільки стільки простояло воно вже. А армопояс який. Задумай, або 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 пленные немцы робили, або пьяни наши робили. Ты бачишь, вообще песок, такая непонятно что. Это то, что осталось с этой стены. Да. И был гипс наклеенный, да? да? Наклеенный был. Наклеенный. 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 Ну старый старого образца, да? Да. Ну не пожалели? Не пожалели, да и не есть... отстрелило дайвись. Да. Да? А ну, сейчас мы были местами. Было дело. Ну так сколько лет постоял. Да. Ну, вот да. вот так вот, бачите, вот такая штука у нас. Плиты. Ну и старый дом, ну, а старый фонд. Начнешь крепиться к этой стене, поймешь, что тоже проблем куча. Да я думаю, да. Ну крепичь, Здесь... пустой, да, мы вам там покажем. Вон, смотри, не <свят> Так оно не видно, какой кирпич. А? Но так кирпич не видно, какой. Но... Не, я имею в виду, что он, смотри, то, что даже не половинка, не четвертинка, то вообще вот такие вот Зато это с такой экономией можно три дома построить. Да, вот так и так застроено. Дай бог, чтобы вот эти, что сейчас застройщики пишут, чтобы ти ти новые дома, чтобы простоялось сколько, да, сколько лет стоят? Да, Лета, которые вообще там невозможно крепить. Зато тепло. Зато а тепло, соседи да. тепло приходят и все. Да. И Это за... не нужно. Тут можно разговаривать. Так Алло, привет, привет, как дела? Нормально. Дай денег.